В этом году работы у конкурсной комиссии будет заметно меньше, но это вовсе не значит, что качество литературного продукта упадет. По мнению организаторов конкурса, минувший год дал неплохой задел на будущее. Ульяновск прозвучал среди маститых и молодых поэтов буквально по всей стране. Будучи на слуху, продолжая активно сотрудничать с авторами разных возрастов и жанров, конкурс вполне может закрепиться как одна из активных и знаковых литературных площадок современности. Условно говоря, «Верилибр-2016» находится на предпоследней стадии. Сейчас обрабатываются все присланные работы от 150 участников из 51 города Российской Федерации и из 5 стран мира. Все получилось около 300 работ в этом году это в несколько раз меньше, чем в предыдущем, ибо год литературы закончился и наступили суровые будни. В конце марта, начале апреля будет подведение итогов в центре науки и образования форум, где мы огласим список победителей и номинантов особый взгляд. Вот будут подведены итоги, лучшие работы будут внесены в сборник Велибра 2016, сборники будут бесплатно разданы участникам данного конкурса.